Приготовь на ночевке с друзьями брауни с соленой карамелью в микроволновке за 5 минут. Примерно 160 рублей за порцию. Берем самый взрывной шоколад Max Fun и безжалостно рубим его на куски. Сухие и жидкие ингредиенты смешать. Мука, какао, сахар, молоко и масло. Пару движений ложкой и добавляем хайп. Те самые куски взрывного шоколада. Перемешиваем карамельные коровки с молоком и получаем тягучую карамель. Собираем наш вулкан в кружке и отправляем в микроволновку на пару минут. Ни секунды больше. Кладем шарик ванильного пломбира, льем в густую карамель, и ты только посмотри на это. Нереально вкусная шоколадная карамельная лава. Скинь своему другу, приготовьте вместе.